Переправа, переправа. Берег левый, берег правый. Вот такая преграда на моем пути, если можно так выразиться. У меня 3 варианта. Либо раздеваться, как говорится, ботинки свои скидывать и идти по воде вброд. Либо обходить все это дело, либо лезть по этому дереву. Я выбрала дерево. Река поднялась. Хо-хо-хо. Ой, еще поднялась. Ну-ка, посмотрите как. Ха! Ой, я так рада. Наконец-то я дошла до реки. Вообще. Шли мы, наконец дошли. Собачонок. Что ты тут у меня в ногах трешься? Иди, впереди. Поглядите, какая красота. Блин, как я рада, не могу просто. Ура, ура, ура! О, бутылка с джином поплыла. Ну вот, друзья мои, я пришла. Вот и такое вот место. Ой, обожаю его, обожаю. Ох, нравится оно мне. Что же буду сейчас собирать? Палочки буду огонь разводить. Ку-ку называется. Как вы думаете, кто это у меня здесь? А это герой. Ой, чуть печку не увалилась. Ой, вообще. Герой моих фильмов, как говорится, Козинак. Он ушел, но обещал вернуться. Вот так вот. Жизнеутверждающе. Как говорится, все хорошее возвращается, друзья мои. Фух, решила отдохнуть, посидеть перед тем, как костер разводить. Боже мой, как сегодня хорошо. Солнце светит, тепло. Просто неожиданно для меня, честно говоря, такое все. Привыкла уже к морозам, к холодам. Каким-то разным таким морозом, да, холодам я сказала, да? Добрый старый Козинак. Как же это вкусно. У-ху-ху, смотрите, это что надо. Нашла шиповник. О, как раз в чай положу. Ох, блин. Еще шаг и туда. Да, лучше так близко не подходить. Ну что, друзья мои, я собираюсь развести костер. Ну, конечно, не перчатками. Зимние перчатки. Плюс 15. Ну да, как говорится, самое то. Еще шапку меховую надо было одеть сегодня. С меня останется, кстати. Я из тех людей, которые лучше перебдеть, чем недобдеть. Когда в лесу, знаете, когда в лесу зимним несколько раз померзнешь, потом, я думаю, летом буду меховую шапку одевать.
друзья мои, собачонок сидит, смотрит на меня, ждет картохи. Почему я все это делаю? В принципе, сегодня тепло, можно было бы вот это вот сегодня делать. Но у меня же с собой картошка, поэтому, как говорится, я это делаю. Ладно, меньше слов, больше дела. Волосы. Мои волосы, чтобы они не загорелись. Мои прекрасные волосы. Так. Знаете, я так давно уже не разводила костер. Даже не помню сколько. Когда я последний раз разводила, вы не помните? Там на видео. Вот это мой последний раз и был. Не знаю, какой там поход по счету. Так что я уже забыла, как это делается. Давайте попробуем. Давайте попробуем вместе с вами. Вот такое ощущение, что я вообще никогда уже не разводила костры. Вот честно. Понимаете? Столько времени прошло, столько всего произошло у меня. Столько было вообще всего. Просто я вся замоталась. Ну, к волосам это не имеет отношения. Вся замоталась. И поэтому... Вообще, ладно, что ж я... Ля-ля-ля-ля. Давайте уже начнем. Давайте уже начнем. Как говорится, я уже сама забыла, как я это все кувыркалась. Сейчас, правда, тут сухость, кругом трава, поэтому надо быть, конечно же, осторожней, чтобы это все у меня, так скажем, было в рамках разумного, чтобы это не перекинулось ни на что. Давайте посмотрим, как я сегодня буду это все делать. Боже, как будто никогда я это в жизни не делала, честно. Боже мой, костер, огонь. Что это такое? Расскажите мне, пожалуйста, потому что я уже забыла, что это такое. Видите, трава пошла гореть. Сейчас я буду все это. Опа. Это Чип и Дейл спешат на помощь. В чем здесь Чип и Дейл, не знаю вообще. Блин, волосы. Короче, это делается так. Оп. Нужно ли что-либо мне говорить при этом? Я думаю, что нет. Тут и так все ясно. Конечно, надо было взять лопатку и вот это все обкопать, чтобы огонь дальше не шел. Мотоциклистом поехал. Вот что-то за тетка тут прыгает. Благо он на той стороне, как говорится. Ладно, иди сюда, собачонок. Собачонок. Так, иди сюда. Иди, смотри, что там тебе. Иди. Вот так вот. Вот таким вот образом я развожу костры. Я такое ощущение, что я говорю, вообще никогда не разводила. Вот где угодно горит, только не там, где надо. Ох ты, блин. У меня такой способ разведения костра. Просто палки бросать. Трава. Так. И сухенькие палочки, благо их тут до хрена. Так. Блин. Ощущение, что я вообще никогда ни в походы не ходила. И вообще не знаю, что со мной происходит в последнее время. То ли это весна, то ли я не знаю что, друзья мои. Ну что-то со мной явно происходит. Что-то со мной явно происходит. Собачонок. А собачонок? Помогай мне костер разводить.
Помогай мне давай костер разводить. Путь, конечно, не близкий сюда. Поэтому я чувствую, что я, конечно, устала уже. Надо ли говорить о том, что я устала? Я думаю, что надо. Чтобы зритель проникся, как говорится, моей ситуацией реальной. Понимаете? Реальной. Чтобы он понимал. Так что к чему я как ежик в тумане, да? Эй, меня видно вообще нет? Меня как вообще видно, нет? Опа! Ручки-то у меня быстро работают. Ну вот. Вот так вот. Можно будет, мне кажется, на картошечку надеяться. Там картошки, конечно, гулькин хвост просто. Сколько там, 4 штучки или 3, я уже не помню. Не знаю. На один зубочек нам с собачонком такой картошки. Что? Не есть ничего. И 2 яичка. Ну ладно. Главное, чтобы с голоду не пропасть. А так-то что? Вот, стреляют. Стреляют. Ой, еще там и стреляют рядом где-то. Уток постреливают. Уток постреливают. Кстати, когда мы шли, собачонок обнаружил буквально вот здесь вот у речки уток. И вот как назло, когда мы подходили как раз к подходу к реке, да? И камера как раз, я ж это самое не включила, вовремя не успела. Как выпорхнули они из-под него прям так. С таким шумом. Жаль, что вы это не увидели. Уток у нас здесь. Вот. Уток очень много. Охотников очень много. Так что место лисы, лоси, волки, медведев. Нет, это слово как-то не так я произношу. Медведей я здесь не видела в этом вот, да, в нашем регионе. Я знаю, что они есть, но я их не видела. Волков видела, лис видела, уток видела, разных там этих, как эти, бобры, потом, как же вот эти еще называются, такие меховые, горностаи, что ли, не знаю, как они там называются. Короче, белки разные, зайцы. Ну, я думаю, это много кто видел, кто на природу ходит. Так что, ладно, ребята, костер горит, смотрите. Просто чтобы у меня батарейка не села, я поэтому сейчас вырублюсь. А то, как всегда, ой, батарейка села, чем же это закончился мой поход? Народ потом гадает, как же я там что. На самом интересном месте батарейки кончаются, как всегда. Ну, со мной такое бывает, в принципе, это уже привычное дело. Но, тем не менее, не хочется. Так, знаете, порой что-нибудь правильно хочется снять, а уже батарейка-то уже села. Мало ли что такое интересное произойдет, понимаете? Путь-то не близкий, путь далекий. Мало ли что может произойти. Еще я назад пойду и буду вот так же идти по этой переправе, по этому дереву. Если стемнеет, я не знаю, как я там буду кувыркаться по ней. По этому дереву. Оно и без груза там пройти сложно. А с грузом так тем более. С рюкзаком. Да. Ладно. Ничего. Все нормально. Нормалек. Какой-то у меня индейский вигвам получился, а не костер. Да? Ладно, неважно. Главное, горит. Ну что же, воля. Все-таки надо чаще ходить в походы.
А то я просто чувствую, что просто я отвыкла от этого дела. Мне настолько непривычно, где снег. Вот если бы был снег, было бы все нормально. Как бы это было для меня более привычно. А так снега нет, солнце светит. Река не замерзшая. Как-то, знаете, что-то не то кажется прямо. Что-то как-то не по сценарию идет. Ну, надо привыкать, знаете. Времена года меняются. И надо, как говорится, поскорее, побыстрее въехать в это все, в изменение природы, да, в изменение погоды. Все нормально. Еще лето рядом. Вообще здорово будет. Сейчас все будет свести, пахнуть. Ну ладно, все. Все нормально. До скорого включения. Вот за этим надо следить, друзья мои. Сейчас, видите, сухая трава. Как хочешь, как говорится. От костра отходить нельзя. Фуф, здорово. Вот он мой красавчик. Смотрите, уже почки распускаются. Надо же. Не ожидала увидеть это сегодня. Думала, что это еще не скоро будет. А они вот они, тут они. Ха-ха-ха. Что, собачонок, пить захотелось тебе, да? Маленький. Ну что же, вот и изготовились мои угли. Сейчас я заложу картошечку. Ух, и жар. Ой-ой-ой-ой-ой, ух, и жар вообще. Боже мой. Это даже не баня, это... У-у-у-у-у. Вот это крутяк. Жар. Ой, ой, невозможно вообще. Сейчас камера поплавится. Вообще. Смотрите, как все серьезно. Микрофон, как в голливудских фильмах. Чтобы меня было слышно, как говорится, хорошо. Но сегодня все опять, как говорится, через одно место у меня произошло. Ой, даже, честно говоря, уже неохота этого всего касаться. Камера разряжается. Так что, друзья мои, все как всегда. Как говорится, в самых лучших жанрах у меня. Салфетки я забыла тоже. Коврик я под одно место забыла. Лежать мне не на чем. Лежала сегодня, все время лежала на траве. Но благо сегодня погода хорошая. Поэтому очень здорово. Ой, солнце светит из-за ветвей. Так красиво, прямо чудо. Ладно, пока картошка горячая, буду есть. Буду есть и разговаривать с вами, друзья мои. Так что это собачонку. Собачонку на закусон. Так, что я хотела сказать? Ну что я ем? Картошку в мундире, что называется. Лук у меня. И, конечно, у меня тут еще сыр есть. Ну, что я хотела сказать? Кто-то там говорил мне, что после пайка я буду, как говорится, такая вся принцесса, буду нос воротить от обычной пищи. Ничего подобного, друзья мои. Я, знаете, я могу есть как
хорошую такую, ну как хорошую, я имею в виду какую-нибудь дорогую пищу, какую-нибудь изысканную. Так я могу есть и простую пищу. Я человек в этом плане без комплексов, так скажем. Краюха хлеба нормально. Картоха в мундире с луком нормально. Там, не знаю, что там еще. Что там еще можно из такого разряда? Ну, не знаю, какой-нибудь суп там обычный там какой-то. То есть для меня это вообще нормальное дело. Я насчет еды, знаете, так не парюсь, так скажем. Я могу есть все. Я могу есть все. Особенно, знаете, когда в лесу, так это просто вообще все идет на ура, как вы знаете, да? Так что все здорово. Наконец-то я дождалась картошечки. Вечереет уже. Солнышко уже все ближе и ближе к горизонту. Костер мой, как вы видите, шипит, поет. Ой, боже мой, картошка в мундире, в фольге, запеченная в углях, да, в зале. Это просто фантастика. Это просто фантастика. У меня просто слов нет, чтобы описать вот эту вкуснотищу. Слышите? Птицы поют, вообще здорово. Самолет летит, мотор работает, как красиво. Вообще такой хвостик от него. Друзья мои, я счастлива. Сегодня день вообще офигенный. Офигенный день. Ай, мой собачонок замучил меня. Если честно. Один рыбак прошел, другой рыбак прошел. Я с собачонкой тут кувыркалась на привязи так, что просто мама не горюй. Он у меня же, говорю, такой... Кто-то там пробежал, он побежал. Кто-то там где-то взмахнул крыльями, он туда. Блин, просто не могу. Прям за ним глаз да глаз нужен. Поэтому я и говорю, что... Помните, я раньше говорила, что не люблю его все брать. Не умеет он себя вести абсолютно в лесу. Он сразу кидается на амбразуру. Такой он нелояльный какой-то человек. Нетолерантный. Ой, толеранс не надо говорить, не очень красиво. Нетолерантный он. Понимаете? Нетолерантный он у меня. Абсолютно. Особенно, что касается, если уходишь в лес, то он просто становится абсолютно нетолерантный. Просто не подойди. Вот это все пространство, этого все вокруг. В радиусе полкилометра, километр. Это все наше. Это вот по его мнению это все забито. Место забито. Не подходи ко мне. Вот так. Он себя ведет. Ой-ой-ой. Хорошо там. Ну, что ж, я пока выключу, потому что болят батарея у меня разряжается. Вот, друзья мои, собрала я шиповника, посмотрите. Красота, красота. Попробовала, вообще вкуснятина такая. Сейчас брошу, как говорится, ой, так скажем, чай. Сейчас еще чаю добавлю. Ну вот, друзья мои, питье мое закипело, шиповничек. Можно сейчас снимать его и чуть настоится и буду пить. Ну вот, друзья мои, я и дождалась своего шиповника. Полезла в пакет свой за, как говорится, за вкуснятиной. Смотрю, мед лежит, а ложки нету. Это вообще... Я думаю, что? И ложки нету. Потом стала там искать, ковыряться. Нет, оказывается, ложечка нашлась.
Так что, нет, в принципе, я могу взять и обстругать, как говорится, палочку, да, и палочкой мед есть, так что это, в принципе, не проблема. Так что это не страшно. И то, что как бы чай я забыла, в принципе, это тоже не страшно для меня. Потому что шиповник, как вы знаете, он очень полезный. И тут вот просто кладезень шиповника. Все в кустах шиповника. Я его насобирать смогла столько, что тут-то просто, как говорят, это не чай, это взвар. Так вот, такой взвар у меня получился, дорогие мои, что просто вообще тут аж ложка стоит в этом взваре. Настолько он стал крутым от этого, от большого количества шиповника. Я надеюсь, что ничего страшного, если такое большое количество шиповника я буду пить. Я думаю, ничего страшного. О, один шиповник. Ну, ладно, что ж. В принципе, я человек, как говорится, без выкрутасов в этом плане. Я могу и воду пить просто кипяченую. Да и, в принципе, на природе, я не знаю, можно уже, ну, не знаю, там, кору березовую какую-нибудь собрать и закипятить. Ну, на мой взгляд, да. Если вообще уж ничего нету, прям вообще ничего, то все равно можно что-то даже найти там в зимнем лесу, в осеннем лесу, в весеннем лесу, мне кажется, не проблема. Все равно ты что-нибудь, да, найдешь. Там какой-нибудь грибок чагу, например, там, с березы можешь где-нибудь наковырять. Не знаю. Это, мне кажется, не проблема, короче. Сейчас попробуем, что это вот такой за шиповник у нас. Что это такое у нас вкусное? Ой, горячо. Губы обожгла. Ладно, друзья мои, такова реальность, что же говорить. Подуть надо. Я понимаю, что это, конечно, смешно, и будут опять говорить что некоторые, что, ну, у меня все просто... Вы знаете, наверное, мне кажется, мне надо было назвать свой канал не Света Фортуна, а Света через одно место, потому что вот, ну, все вот так получается, понимаете? Вот вы не представляете, пока он горячий, я могу, в принципе, поговорить. Ой, палки летят. Ой, где палка? Дай-ка палку я. Это вот, а то еще трава начнет гореть. Так. Ой, мед с ложки сейчас полетит. Прямо мне на штаны. Ой, ладно, что уж. Я говорю, просто вот в последнее время, ну, у меня вот так вот кругом голова идет. Вы просто не представляете. Прямо вот так вот. И просто вот я... Вот как только я голову дома не забыла, вот мне вот это удивительно, понимаете, что у меня хоть голова на плечах вот есть. Хотя, судя по тому, что я все забыла, мне такое чувство, что я, в голову там забыла дома. Так, ладно, попробуем. Ой, горячо. Ну ладно, батарейка садится, там уже камера мигает, показывает мне Света. Батарейка сейчас сядет. Ой, горячо. Ой, ну-ка, подождите. Ой, блин, горячо. Ой. Да, я вам скажу, крутяк такой, знаете, прям вот так вот заварилось все так круто. Вообще не могу. Вообще. Извините, пожалуйста, мне просто шиповник попал в рот. Вообще круто. Рекомендую. Шиповник на природе идет на ура. С медом вообще отлично. Все здорово. Как говорится, Минздрав рекомендует. А верх полезен для печени, знаете? Да, очень полезен для печени. Очень-очень. А печень у нас, можно сказать, первый элемент в организме после сердца. Нет, подождите. Ой, ладно, я не сильна в этом, не буду опять говорить. Вот сейчас опять какую-нибудь ерунду ляпну. Да, с меня останется. Вообще круто. Ладно, все, вырубаюсь пока. Уж надо же потом еще немножко что-нибудь снять. Хотя, в принципе, что снимать? Сейчас уже стемнеет, дорогие мои. Уже, как вы видите, солнце уже вообще село. Все.
Сейчас будет все дальше и дальше темнеть. Ладно, надо же еще заснять темень. Речку в темноте так. Как это будет все, оказывается, магически выглядеть, да? О, как костер-то мой разгорелся. Красавчик. Собачонок сидит, медитирует. Каждый звук караулит, каждый звук. Ой, друзья мои, солнце село. Солнце село и стало холодно сразу. Сразу пришел мороз. И я сначала, когда шла сюда, думала, блин, зачем же я так тепло оделась? Было жарко вообще в куртке, в штанах. Потому что куртка, ну, конечно, куртка у меня не зимняя, но штаны у меня зимние. Думаю, блин, зачем я оделась так тепло? Но сейчас я понимаю, зачем. Потому что коврика я с собой не взяла, как я уже сказала. Мне сидеть, лежать на траве. Сейчас вообще земля, я говорю, вообще сейчас стала холодная вечером. Днем было тепло. А сейчас раз и сразу так вот холодно, короче. Так что, не знаю, я, наверное, долго сейчас тут не задержусь. Но уж больно хорошо около костра, как я уже говорила. Вот это самый кайф для меня в походе. Вот знаете, вот все хорошо, все. Но вот это самый такой момент, когда я кайфую. Когда темнеет и горит огонь. И я лежу и смотрю на огонь. Ну или сижу. Конечно, сейчас мне не придется полежать. Если только изредка. Потому что ложишься, чуть-чуть полежишь, и сразу чувствуется, о, холод пошел от земли такой сильный, что... Так что вот так вот, дорогие мои. Посмотрите, какое чудо. На вот это можно смотреть, мне кажется, вообще вечно. Просто бесконечно. Боже мой. Как это здорово. Как это здорово, когда нет мороза сильного. Когда руки не зябнут. Да, конечно, если руку вот туда подвинуть, так скажем, то чувствуется, что там уже холодней. Ну, когда около костра лежишь, вообще замечательно. Какое удовольствие. Как же это хорошо. В принципе, вот и все, что я хотела вам сказать напоследок. Да. Пока я в кадре скажу, если вам понравилось мое видео, то, пожалуйста, ставьте мне пальчики вверх. Если не понравилось, ставьте пальчики вниз. И, пожалуйста, пишите мне комментарии, потому что я буду очень-очень рада вашим комментариям, дорогие мои. Но, наверное, я пока не буду с вами прощаться. Может быть, я еще назад пойду, немножечко сниму что-нибудь. Да? Если батарейки там еще останется на это, то сниму что-нибудь для вас. Боже мой, как это здорово. И, честно говоря, вот что, конечно, не очень, что стреляют кругом. Оттуда стрельба, кругом охотники. Вот тем самым огням я держу свой путь. Вот они, блистают в темноте, искрятся, переливаются. Какая красота вообще. А на этом я с вами прощаюсь. Всем пока-пока, всем всего хорошего и до новых встреч. Уже совсем стемнело. Звезды на небе светят. Не знаю, видно, не видно. Вот они, красавчики. Звездочки-то светят.